Зараз Україна активно працює над тим, аби Сполучені Штати Америки нарешті дозволили бити в глиб території Росії. Наша влада вже передала американцям список цілей, які атакуватиме у разі такої згоди. Ми пояснили, які засоби нам потрібні для захисту громадян від російського терору, який росіяни нам чинять. Тому я сподіваюся, що нас вони почули, зазначив міністр оборони України Рустем Умєров. Не знаю, як штати, але пропагандисти на Росії точно почули. и уже встревожились. Еще одна мрия Киева – получить разрешение на удары американскими ракетами в глубь России. Накануне министр обороны Украины Умеров таки представил Пентагону для согласования список реальных целей на территории нашей страны. Более того, Умеров сообщил CNN, что администрация Байдена прямо сейчас рассматривает просьбу Зеленского снять ограничения на удары по российским аэродромам в радиусе 300 километров от украинской границы. Причем в Киеве просят разрешить наносить удары не только со своей территории, но и с оккупированной части Курской области. Аккурат во время визита украинцев в Вашингтон, Wall Street Journal, выходит статья вот с таким заголовком. Смотрите. Ядерне оружие останавливало вторження. Но Україна показала, що це не так. Ну про ядерну зброю і нові погрози від дерев ще поговоримо. А от що стосується списку цілей, то росіяни і справді занепокоєні. Дехто з них розповідає, що Україні вже дали такий дозвіл, а дехто вже, начебто, знає, куди скоро прилетить. цього удару дронами вчора. Было обновление карты размещения наших систем ПВО. Они проверяют, а, где да. у нас сейчас. А основные удары пойдут немножко позже, в том числе и с использованием новых дронов. И все это укладывается в ту бумагу, которую передали в США. Значит, министр. Это, а, вот этот да, да, господи. Хотел, господи. список. Хотел, да. список да. Это да. список, он насчитывает больше 60 объектов, разделенных на три блока. Так а им да. дали это разрешение? Им предварительно Основным. дали, но не, не, не по всем объектам. Дело в том, Андрей что. Андрей Владимирович, у вас, опять же, извините, что перебиваю, ваша информация про предварительно дали не по всем объектам. Она абсолютно не соответствует той информации, которую сейчас распространяют. И официальные лица Соединенных Штатов. Они все врут. И о чем сами. Они все врут. Андрей да, Лавренчук знает. Да, поэтому... Значит, вы увидите да. это через две недели уже примерно. А почему да. такая избирательность? Почему а, не избирательность не связана список? с тем, что я... там список разделен на три части? Перв... весь список. Первая часть. Пожалуйста. Ну весь список я не могу сейчас. Ну не оплатить. весь хотя бы по тематике раздел. Да, тематически первый раздел это а, военные объекты на территории Российской Федерации от Крыма. До Смоленского. Ну, военные объекты. Это, что это есть? военные аэродромы, да. это склады военной техники и вооружений, это основные места размещения наших, нашего военного воинского контингента. А вторая, значит, вторая часть списка это объекты НПЗ. Ага. А, их там 16, если я правильно помню. И третье это объекты инфраструктуры. И а, для меня было интересно узнать, что впервые, может быть, за это время, в объекты инфраструктуры вошли, а мосты через наши крупнейшие реки, включая Волгу. Какие удары по мостам по Волге, если мы видим, как трудно нам разрушить мосты на Днепре, а как они смогут это сделать? А ну, у них вулкавафли. Серьез? Я это обсуждать просто, ну не не, не, не готов. Ну что до на РФ, то тут я мою сомневы, але аэродромы и НПЗ целиком верно. До речі, Ройтер сповідомляє, що Сполучені Штати все ж наблизилися до угоди про надання Україні крилатих ракет великої дальності, які зможуть досягати глибини Росії. Проте Київ має дочекатися кількох місяців, оскільки американська сторона ще вирішує технічні деталі. Вони не відмовилися від ідеї. Зарвати Кримський мост. прорвати нашу оборону, перерізати сухопутний періг і вийти в Крим. Они не отказываются от этих идей, и что им дают для этого? Все что угодно. И они получат разрешение на использование штурмшедов в глубине России. Хотя сейчас мы видим, как, извините, вокруг Курска что прилетает? Немецкие танки вовсю, немцы говорят, тут не мы, нет. Поляки наслаждаются, что предоставлены ими танки на русской земле. Боррель заявляет, что нет, это очень важно, носить удары вглубь территории России, потому что это приближает мир. Ну давайте возьмем эту логику наоборот. Тогда уничтожение штаб-квартиры НАТО и всех прочих, по идее, по логике Барели должен тоже приблизить мир. Наша Родина в опасности. Вот если сейчас это не понять каждому гражданину Российской Федерации. Цикаво, а чему же вся ваша Родина вдруг стала в опасности? Можливо, тому, что ваш психично хворый президент решил напасть на чужую страну? На страну, которая не сдается? на страну, яка захищається. Називати, Називати операцію в Курській області провокацією – это смішно. Когда, а я не называю у нас есть люди, Скажите, которые называют провокации. определение провокации может стать слово? Провокация – это когда а, на заборе это Останкина вместо трех букв НТВ пишут другое слово из трех букв. Это провокация. Нет, провокация Теперь это, я, наконец, знаю, а кто это, это делает. Ну, это, а, а, это, это, да, это, это, это не Владимир. А, это, что извините, это не это, кладр... это, это классическая провокация. Андрей Владимирович продолжает разгонять нам тот же самый нарратив, который он разгонял на прошлой неделе. Все, все пропало. Сдаемся, Андрей Владимирович. Конечно, вы идеально все делаете. Делаете, но извините, Слушайте. повторяетесь. А? И я единственный в этой студии, я помню, как вы еще отреагировали на это несколько там, я не знаю, полтора года назад я сказал фразу, что не надо относиться к украинской армии каким-то там вообще не пойми к чему. Это одна из сильнейших армий вы Европы. Вы бы это сказали? Если, в январе 2022 -го года. Если гипотетически года. ее развернуть в сторону Европы, она всю ев... все европейские армии сметет нафиг. Самое вы опасное, да? о чем меня постоянно просят на фронте передавать в эфир, говорит, недооценка врага. У -у -у. Абсолютно. Мы поверну. его постоянно называем верно. глупым там. И еще что-то он не нет, глупый, нет, нет, нет. он коварный и собственно. Курсская история тому подтверждение. Шоу, как они называют, будет продолжаться. И дальнобойные удары по территории России это тоже домовая завеса сейчас для того, чтобы перед западным избирателем. Все сосредоточено под американского избирателя. Курскую область продать избирателям там нельзя. Они не могут ответить, зачем там. Да, для спонсоров это проходит, а для американцев нет. Для американцев и британцев Крым, перерезанный сухопутный коридор, подбитый Крымский мост, это является более... То есть поэтому, вот Андрей Владимирович говорит, что там есть согласие на удары по НПЗ и по, мостам, Я считаю, а что, по военным да. объектам он Я нет. считаю, что там дали зеленый свет. Американцы думают над тем, чтобы передавать свои дальнобойные крылатые ракеты Джасом с дальностью 960 километров. F-16, идеальный носитель под эту ракету, угу. две ракеты может лететь. И американцы уже сейчас запустили их в производство впервые за последние десятилетия. Значит, какая-то партия вытащилась с американских складов и куда-то уехала. Поэтому они нам будут готовить сюрпризы, нужно к этому быть нормально и морально тоже к этому готовы.